Северный ветер. И вы, не знающие скуки, победоносные шуты, опустите однажды руки, на землю бросите щиты. И вы, не обретя покоя, высоколобые мужи, одной тяжелую строкою признаетесь в научной лжи. И вы, стоящие поодаль, и вы, что вечно смотрят вдаль, и рваный нищеброд, и щеголь, две стороны, одна медаль, и все мы, наконец, ответим на все вопросы и за все. И северный, холодный ветер нас по вселенной разнесет. Спасибо.